Всем привет! Появился стук слева, ближе к середине, может, непонятно. Заехал на станцию специализированную. В наконечнике люфт левом. Сам проверил, да, был небольшой, менять надо было. Но, как всегда, поменял, стук не ушел. Вот. Решил поменять опору, потому что по остальное все по подвеске все нормально. Значит, решил начать с опоры. Вот. Меняю на улице. Донкрат, в принципе, поставил просто, но я даже внизу донкрат поставил. Вот. Просто стоит, чуть-чуть упер, а так дощечку положил, уперся сюда и сюда к джабо или что. Вроде нормально, ничего не трещит, не ломается. Обвел туда за коробку, там говорят датчик какой-то, но у меня вроде нету, не знаю, я не увидел там ничего. Вроде ничего не мешает, ничего не гнет, не ломает, все нормально. Вот, аккумулятор не снимал, мозги не снимал. Вот эту штуку тяжело высунуть, но получилось как-то без снятия аккумулятора, без всего. Не знаю, получится, у кого нет, как ставить буду, посмотрим, влезет, нет. Вот, в машине пробег 105 тысяч. Вот, машина, в принципе, говорят, гниет, то я ее даже не обработал, днище все хорошее, так что вес-то за 100 тысяч, тьфу, не подвела ничего. Колодки, расходники, только все, масла, фильтра. Вот, ну вот подушка вылезла, не знаю, сейчас поменяю, посмотрим. Что здесь, в принципе, ничего сложного такого. Вот опора, вот она просто встает здесь, грубо говоря. 6 болтов и прикручивается, ничего сложного нету. Можно, делаю на улице. Ключ надо, 2 ключа, 16, 18. Это для откручивания болтов. Ключ на 16 может у всех есть, на 18 тяжело найти, не во всех магазинах. Так, ну и торок здесь, вот этот один болтик, это для снятия вот этой байды. Вот, а на остальных она просто всовывается там в резинке. Так, это несложно. Вот, что хотел сказать. По опорам. Давайте посмотрим. Вот, купил. Вот старая опора. Легко болтается. И нашел вот здесь. То есть у меня такое ощущение, что она болтается и бьет вот этим местом об вот это железо. Вот, то есть резинка сама износилась, вот это, она легко входит. И со временем начинается вот этот дребезг, скорее всего. Вот. Купил новую опору. Патрон. Она уже жестче, сама резинка эта, не болтается так. Вот. И что сделал? Решил, грубо говоря, на всякий случай усилить места. Резиночки засунул сюда, шланги обычные, чтобы если при повороте будет, грубо говоря, на изгиб идти, она не била об эти места. Вот. Ну, по идее, на новых есть резинки, но они вот при изгибе все равно, получается, доходят. То есть чуть-чуть выпирают, но при изгибе начинают уже не работать, потому что здесь резина изношена, скорее всего, уже продавлена. Вот. Потому что здесь дальше это все резиновое, как говорят, бьет об лонжерон, но здесь мягкое все, здесь ничего бить не должно. Вот, то есть теоретически, скорее всего, бьет вот эти места. Вот, сейчас поставлю, проверю, потестирую. Единственное, что эти резинки, шланги выскочить не выскочит, так попробовал на время. Но может и вибрация быть.
потому что стала пожестче конструкция. Вот. Ну что, будем пробовать, тестировать. Спасибо за внимание.